Поторопись, поезд сейчас отправится. Давай быстро возьми меня за руку. Эй, брат, подожди, я еще не успел залезть. Подтяни меня. Почему ты не помогаешь? Ты что, с ума сошел? Я же говорил тебе, что ты не можешь сесть в этот поезд, и у тебя даже нет маски. Эй, брат, посмотри, у меня здесь много масок. Дешевые маски вроде этих в нашем поезде не разрешены. Друзья, вы слышали? Они назвали эти маски дешевыми, но с ними у вас никогда не будет проблем с дыханием. Теперь дайте мне подняться. Ладно. Если ты попросишь их поставить лайк видео и подписаться на канал, мы разрешим тебе сесть. Эй, друзья, пожалуйста, поставьте лайк видео и подпишитесь на канал.